Ребята, всем привет! Вот, завершил Саня, как говорил, да, малютка. Немножко вышла заминочка. 3 дня не было здесь света. То есть вообще без света, по сути, ничего невозможно было тут сделать. Ну, свет вот дали. То есть буквально вчера, да, все было покрашено. Сегодня просто все это вешалось, дорабатывалось, как говорится, по мелочи там. Шплинты, вот эти отверстия по шплинт. И отбойничек об этом доделал. То есть длина их, да, 2 метра, ширина 60, высота 30. Так, 3 полоза. Там это вам по низу я вам покажу тоже, да? Так, на всякий случай. Так, что еще вам рассказать? Труба 15. Ну, для таких саней я тут не думаю, не стоит 20-ю трубу. Просто она с виду такая мощная. Ну, эта 15-я труба тоже толстостенная. Тоже она 3 миллиметра там. Ну, заявлено 3,2, как и та. Только что здесь 15. То есть труба хорошая. Так, ну давайте что, покажу вам тут все поближе, расскажу. Да, тут, конечно, я говорю, со светом проблема была, так вообще 3 дня просто вылетело к черту. Так, вот, да, прицепное. Все так же, да, 16-й пруд. Все тут законтрагаено, шплинтовано. Так, вот они смотрятся спереди. Тын-тын-тын. Так, кстати, да, забыл подсказать, да, раньше брал расстояние между болтами 19. Сейчас беру 17. То есть почаще получается болты. И волну, да, я заметил вот летом. Волну не гонит так, как вот на 19 расстояниях, на 19 сантиметрах. То есть так поинтереснее. Это я начал делать с саней, ну, летние еще, да, экспедиции, которые там Ивану. То есть с тех саней у меня началось, что я начал делать 17 сантиметров. Так, ну вот так смотрится все, да, чик. Все так же, да, смотрите. Шляпка спрятана за трубой. Во избежание при попадании об дерево, да, пум-пум, она просто проскакивает. То есть это тоже на заметочку можете взять. Так, крючочки также, да. Все в заглушечках ставлю теперь. То есть это окончательно все, да. Пум-пум-пум. Сзади рым. 12 рым. Ну, они по диаметру, по сути, да, вот вообще как и 14, так и 12 одинаковые. Ну, здесь тоже, да, на мебельном болте. Также, да, ну и заварено. Так. Вот так они смотрятся. Такие саночки. Давайте сейчас снизу вам переверну, покажу. Как они там по низу еще смотрятся. Потому что я со стойкой, которые, да, были сани, тоже они такой же ширины, высотой. Только что они 2,50 выходили со стойкой сзади. Я вам низ-то и не показал там. Сейчас переверну. Так, ну вот так они смотрятся снизу, да. Днище, как говорится, да, все так же. Ровненько все приварено. Полозы приварены. Коньки встроены. Вот так все здесь приварено. Крайний полос, да, берется как можно ближе. Это для чего, да? Ну, больше и страдают вот эти, как бы, края, по сути-то. То есть здесь получается внутренний шов, наружный шов и шов полоза приваренного. То есть, ну, это как бы усиленно. Да, и вот у меня появился теперь помощник. Трубогиб. Вот смотрите, да? Четенько так все загибается. Сейчас будем работать трубогибом. Он там стоит, сейчас я вам покажу. Вот такой у меня теперь помощник. Кстати, ну четенький вообще, да. Вот у меня, получается, рабочие будут. Как называется? Щека, не щека, как он? Ну, короче, понимаете. Вот под 15-ю трубу, 15-ка, да. 1, 2. То есть я уже попробовал. Блин, вообще шикарно. И вторая насадочка. Это вот, которая 20-я труба.
Вот по обозначению 20 и 3/4. То есть вот эти у меня основные, как говорится, насадки в работе будут. Вот это, да, это тут на 25. И вот одна единичка, да, название. То есть я не знаю такого диаметра, где я буду использовать. Но, скорее всего, не буду. Может, кто попросит, конечно, что-нибудь там подзагнуть, такие трубы. Как бы не вопрос, в принципе, можно и все это сделать, тоже загнуть. Так что вот давно мечтал об нем. Облизывался просто. У меня знакомый товарищ тоже, говорит, приобрел. И вообще, говорит, четенько. Хвастал мне тоже. И вот я приобрел тоже. Решил ему похвастать сразу же. Так что, ребята, будем теперь гнуть трубы. Можно также и обвеску на формованной сани. То есть все уже будет без всяких этих надрезов там, как я делал до этого. Теперь будет цельно, по сути. Ладно, ребята, буду заканчивать. Там у меня вон лист. Тут я подготовил на сани Экспедиция, который 3,20. То есть 3-метровый лист целиком уходит, да, на них. И вот я тут состыковал еще кусок, чтобы сани вышли 3,20. То есть буквально завтра буду распускать, сваривать, ванну сделаю. Там дело за Ильей, за сварщиком. То есть, а я буду ко вторым саням приступать там. Ну, короче, такой процесс у нас тут. Я в ванной, там немножко что-то по железу ему помогаю. То есть, как бы он втягивается. Ну, в общем, работаем, все в работе. Все, всем пока. До новых встреч.